Кирилл, какую кухню ты бы поставил себе в квартиру? Мы у всех интересуемся, какую задачу должна выполнять кухня, на какой период времени вы ее делаете. Учитывая, что я за последние 10 лет сменил 5 мест жительства, кухни были каждая под свою задачу. В предпоследнем месте я планировал остаться надолго и туда делал хорошую большую кухню с кварцевой столешницей, фасадами Феникс, фурнитурой Блюм. Прожить там пришлось всего 2 года, переехали дальше, и сейчас простая кухня с фасадами из АГТ, вся фурнитура Блюм, обычная столешница, потому что не знаю, когда мы оттуда уедем.